Здравствуйте и процветайте, искатели истины в потоке мистики. Этим видео я продолжаю знакомить вас со своей авторской колодой. Сейчас вам чуть-чуть ее продемонстрирую. Так, описание. Под каждым видео есть описание этой колоды. Там есть также и плейлист, в котором собраны видео с характеристиками каждой карты по сферам. А сегодня мы с вами начнем рассматривать карту вот такую. Сейчас покажу вам какую. Так, вот такую. Карту костер. Карту костер будем рассматривать сегодня. Не забудьте подписаться на канал. Видео будет выходить каждый день, иногда по несколько в день. Чтобы не пропустить новые видео, нажимайте колокольчик. Итак, что мы видим? Общее описание и символизм. Этому будет посвящено сегодняшнее видео. Карта несет в себе сильный эмоциональный заряд и транслирует тему противостояния личности и общества. Девушка. Это молодая женщина в ярком платье с венком на голове. Символизирует жизнь, энергию, индивидуальность и смиренную силу. Она сосредоточена на огне, что означает верность своим убеждениям. В центре композиции костер – это символ очищения, трансформации, тепла, но также опасности и сжигания прошлого. Толпа теней на заднем фоне – это темные силуэты с вилами и рогами на заднем плане. Символизируют угрозу, осуждение, преследование или общественное давление. На карте наблюдается контраст: теплый свет пламени против холодных, мрачных теней толпы. Более подробный анализ, более глубокий анализ символов этой карты смотрите на основном канале. Ссылка под названием этого ролика. Жду вас там.